Уважаемые делегаты отчетно-выборной конференции Одесской областной федерации баскетбола. Четыре года прошло с момента проведения предыдущей отчетно-выборной конференции нашей федерации 5 декабря 2012 года, на которой был избран президентом Одесской областной федерации баскетбола Голубатко Валерий Степанович и руководящие органы нашей федерации на 2013-2016 годы. Руководствуясь уставом, Президиум Одесской областной федерации баскетбола утвердил решение о проведении очередной отчетно-выборной конференции и утвердил повестку дня и представительство от коллективных членов и первичных организаций. Организационную деятельность Одесской областной федерации баскетбола в отчетный период обеспечивали руководящие органы ⁇ конференция, президиум, секретариат, общественные комиссии, а также федерации на местах баскетбольные клубы, баскетбольные школы и другие спортивные организации. За это время было проведено 14 заседаний Президиума Одесской областной федерации баскетбола, на которых рассматривались вопросы развития детско-юношеского женского баскетбола, повышения квалификации тренерско-преподавательского состава нашего региона, проведение многочисленных спортивных мероприятий, отчеты тренеров о выступлении команд на соревнованиях и целый ряд вопросов, касающейся работы нашей федерации. В своей работе мы тесно сотрудничаем как с Федерацией баскетбола Украины и спортивными организациями нашего региона, так и с нашими коллективными членами и первичными организациями на местах. Основой для нашей работы является Устав Одесской областной федерации баскетбола, Региональная комплексная программа развития баскетбола в Одесской области. Исходя из этих документов, главными направлениями деятельности в отчетный период были. Первое. Популяризация баскетбола в регионе. Второе. Проведение региональных соревнований. Третье. Проведение участия команд области в украинских и международных соревнованиях. Популяризация баскетбола в регионе. Основной задачей Одесской областной федерации баскетбола, как региональной общественной организации, является развитие и популяризация баскетбола в Одесской области. В этих целях о ФБ организует и регулярно проводит следующие мероприятия. Фестивали детского баскетбола для мальчиков и девочек до 10 лет, которые проводятся в рамках эстафет с элементами баскетбола. Победители в таких соревнованиях не определяются, всем участникам вручаются подарки от Федерации. В общей сложности в фестивалях приняло участие более тысячи мальчиков и девочек из Одессы Измаила, Южного, Килии, Березовки, Балты, Черноморска, Раздельно, Белгород-Днестровского, Репортажи об этих событиях транслировались на региональных каналах телевидения. Сейчас их можно посмотреть на сайте Одесской областной федерации баскетбола. Ежеквартально мы старались проводить в различных районах области соревнования на призы ОФБ среди старших школьников. В них, мы принимали, в них принимали участие четыре лучших команды школ региона. Всем командам, принявшим участие в этих соревнованиях, вручались комплекты игровой формы, баскетбольные мячи. Помимо ежегодных тренерских семинаров, которые проводились с тренерским советом ОФБ на базе «Эзюшор» имени Литвака, а в последний раз на обновленной базе ОСК «Одесса», в которых приняли участие тренеры и преподаватели баскетбольных клубов, спортивных школ, высших учебных заведений области. Ежемесячно проводятся выездные семинары для преподавателей общеобразовательных школ района в области. Эти семинары проводятся совместно с педагогическими объединениями учителей физкультуры района в области. На этих семинарах, помимо школы баскетбола, проводились занятия по правилам баскетбола. Для этого в районы выезжали члены тренерского совета и судейского комитета Одесской областной федерации баскетбола. Отдельно бы хотелось остановиться на работе судейского комитета нашей федерации. председателя Егозинская. Комитет постоянно искал новые формы работы, оказывал практическую помощь молодых, молодым арбитрам, которыми, с которыми проводились ежемесячные семинары тренерами преподавателям баскетбольных клубов и спортивных школ области, с которыми проводились семинары по изменениям официальных правил баскетбола и мини-баскетбола. Совместно с кафедрой спортивных игр Южноукраинского педагогического университета, заведующей кафедрой доцент Бабошка, организованы постоянно действующие курсы молодых арбитров, программа которых включена в учебный план кафедры. Выпущен сборник методических рекомендаций по проведению соревнований по баскетболу. За отчетный период проводилась работа не только с действующими федерациями баскетбола и первичными организациями на местах, но и проводилась работа по определению энтузиастов баскетбола в районах области, где нет первичных организаций с целью создания и организации их работы. С действующими и вновь созданными районными и городскими федерациями баскетбола региона, а также первичными организациями на местах поддерживается постоянная связь, оказывается помощь в организации и проведении соревнований. Даются методические рекомендации. Вся работа нашей федерации освещается на сайте ОФБ и в средствах массовой информации. Для координации информационных усилий действует пресс-центр ОФБ. В целях популяризации баскетбола в регионе проводились выезды любительских команд и команды Одесского клуба ветеранов баскетбола. В районной области, где они встречались с командами местных любителей баскетбола, благодаря указанным выше мероприятиям за отчетный период в области значительно расширилась география баскетбола. Проведение региональных и международных соревнований. За отчетный период Одесской областной федерации баскетбола самостоятельно с федерациями баскетбола на местах с другими спортивными организациями региона проведено 118 мероприятий, в которых приняло участие свыше 10 тысяч человек. Особенно хотелось бы выделить первенство Одесской области среди детско-юношеских команд, которые проводятся ежегодно в сентябре-октябре месяце и выявляют лучшие команды области в шести возрастных категориях среди юношей и девушек. В этих соревнованиях принимают участие спортивные школы, клубы области, культивирующие баскетбол. Детские новогодние фестивали баскетбола, на которых съезжаются самые маленькие баскетболисты со всей области. Дети принимают участие в эстафетах с элементами баскетбола, конкурсов. Для всех участников этих соревнований дарятся новогодние подарки от нашей Федерации. Кубок Одесской областной федерации баскетбола по стритболу, который проводился уже в 11 раз и приурочен к дню города Одессы. В последнем розыгрыше принимало участие в общей сложности 50 команд. В марте 2016 года в городе Одессе был проведен второй традиционный турнир по памяти, по памяти Борисовича Литвака. В турнире, в турнире принимали участие 4 команды девушек и 4 команды юношей, кроме украинских команд принимали участие команды из Белоруссии и Грузии. В июне 2016 года в Одессе проводился уже 20-й традиционный турнир в памяти заслуженного тренера Украины Кесельмана Иосиф Яковлевича, в котором приняло участие 14 команд девушек из разных городов Украины. Турнир проводился Одесской областной федерацией баскетбола совместно с благотворительным фондом развития девичьего и женского баскетбола имени Кесельмана. В сентябре 2016 года в городе Измаиле был проведен четвертый традиционный турнир по баскетболу Волны Дуная. В этом турнире принимают участие команды юношей и девушек из Румынии, Болгарии, Молдовы и Украины. На всех вышеперечисленных традиционных турнирах, помимо спортивной программы, организаторы турниров предлагают участникам самую разнообразную культурную программу. Это и знакомительные экскурсии, и посещение музея, и посещение Одесского дельфинария и так далее. Совместно с физкультурно-спортивным обществом «Колос» проводим соревнования среди сельских коллективов. Ежегодно в этих соревнованиях принимают участие свыше 20 команд. Оказывалась помощь ветеранам-аматорам города Измаила для выезда и участия в международном турнире аматорских команд в городе Габрово, Болгария. При активном участии Одесской областной федерации баскетбола ежегодно в городе Южном проводится чемпионат Украины среди ветеранов, а в городе Одессе совместно с городской федерацией проводится традиционный турнир среди ветеранов к Дню независимости Украины. Большая работа проводится на местах в городских и районах федерациях баскетбола. Это прежде всего. Одесская городская федерация баскетбола, председатель Вугельман которая проводит различные соревнования для взрослых и детей. Особой популярностью пользуется чемпионат Одесской баскетбольной лиги «Директор Радов», который проводится в двух лигах, где принимает участие 21 любительская команда, а 8 детских команд разыгрывают первенство лиги. Проводятся чемпионаты города среди взрослых, школьников по баскетболу 3 на 3. Проводятся спартакиады города среди общеобразовательных школ. Федерация баскетбола города Измаил, председатель Корчагин, которая 22 год подряд проводит традиционный турнир памяти Бурды. В нем принимают участие 28 команд из Майского региона. Проводит эта федерация также чемпионаты города, района, соревнования в рамках спартакиады школьников, баскетбол 3 на 3. Заметный вклад в общую работу вносит Федерация баскетбола города Южный, который помимо чемпионатов города среди взрослых и детей проводит Южную детскую региональную лигу, в которой кроме команд Южного принимают участие детские команды Березовского, Лиманского районов города Одессы и поселка Котовского. В эти выходные дни в Южном в рамках чемпионата, Одесской областной лиги был проведен первый тур среди любительских команд. Белгород-Днестровская горрайонная федерация баскетбола, президент Дежук, вносит свой вклад в развитие баскетбола в Одесской области. Девичья команда СК «Тирос» успешно выступает в чемпионате Всеукраинской юношеской баскетбольной лиги, привлекая игроков из Рени, Измаила и Килии. Активно в детских соревнованиях в плане проведения фестиваля баскетбола принимает участие Килийская федерация баскетбола. Там проводится ежегодно четыре э, фестиваля детских. Вот э, буквально в пятницу там завершился последний из этих фестивалей. Участие в украинских и международных соревнованиях. Команды Одесского региона за этот период приняли участие в соревнованиях, проводимых ФИБА, ФБУ, ЕЮБЛ, ВЮБЛ, Министерство образования и науки Украины, Европейская юношеская баскетбольная лига, чемпионат Украины, пятые всеукраинские игры школьников Украины, первенство Украины среди ветеранов, всеукраинская юношеская баскетбольная лига, международный турнир инвалидов на колясках. Во всех этих соревнованиях наши команды достойно представляли нашу область и страну. И на сегодняшний момент баскетбольный клуб «Химик» – чемпион страны, обладатель Кубка страны, участник четвертьфинальной серии Кубка «ФИБА». Баскетбольный клуб «Интерхим» с имени Литвака – чемпион страны, обладатель Кубка страны, участник финала четырех чемпионата Балтийской лиги. Одесский баскетбольный клуб «Бипа Одесса» – седьмое место в чемпионате страны среди команд Суперлиги. Баскетбо... команда дублеров баскетбольного клуба «Химик» – третье место в чемпионате страны среди команд высшей лиги. В чемпионате Всеукраинской юношеской баскетбольной лиги наши юношеские и девичьи команды завоевали три первых, три вторых, три третьих места. В школьной лиге 3 на 3 по одному первому и второму месту. В пятых спортивных играх школьников Украины сборная команда юношей 2000 года рождения завоевала первое место. Впервые в этом году проводился чемпионат студенческой баскетбольной лиги. В нашей области в нем принимало участие 11 вузов, которые выставили 11 мужских команд, 7 женских. Женская команда Одесского национального морского университета по итогам чемпионата заняла первое место. Не встают и ветераны. Мужская команда 65 ⁇ третий год подряд завоевала чемпионский титул а женская сборная ветеранов 45+, дважды становилась чемпионом страны. В составе женской сборной Украины среди ветеранов Светлана Живага и Ирина Деброва стали бронзовыми призерками чемпионата Европы. Павел Заиков в составе мужской сборной Украины 65+, стал чемпионом Европы, а Вадим Пузырей и Алексей Янгичер стали чемпионами Европы в составе сборной команды Украины в возрастной категории 40+. В коротком обзоре нельзя охватить всю деятельность Одесской областной федерации за последние 4 года. Все вышесказано в основном это положительные аспекты нашей работы. Есть определенные недоработки, упущения, есть слабые места. В первую очередь это касается кадровой проблемы. Нам не хватает квалифицированных специалистов баскетбола во многих городах и районах области. В 16 спортивных школах области, не считая Одессы и Южного, есть отделение баскетбола. И только команды Килии, Измаила, Балты, Черноморска, Белгороднестровска, Рени, Авидиополя принимают активное участие в соревнованиях. Остальные не могут участвовать из-за нехватки средств, так как местными бюджетами не выделяется средств на учебно-спортивную работу вообще и на баскетбол в частности. Поэтому жизненно необходимо уделять внимание поиску спонсоров на местах для развития регионального баскетбола. Начинать работу с местным и областным советом по выделению средств из местных бюджетов. С этой целью необходимо еще активнее работать членов Совета регионов Одесской областной федерации баскетбола как основного двигателя нашей федерации по развитию баскетбола в регионе чаще организовывать выезды бригад специалистов в регионы для оказания практической помощи в становлении детского баскетбола в регионах, в организации проведения соревнований среди сельской молодежи. Повышенное внимание со стороны руководства Федерации требует развития женского баскетбола. Необходимо оказывать всякое, всяческое содействие по улучшению спортивной базы в регионах. Отчет утвержден на заседании президиума ОФБ 30.11.2016 года. Спасибо за внимание.